Так, вчера у нас было целая буря, там дождик с ветром сильно. Сегодня сыростью. Решил сегодня протопить. Второй день протопки. Вон как полыхает, горит все. Все горит, все горит. Я жгу стою. Хотя все открыто. Витражи какие. Когда растапливал, маленько закручивал дым. Потому что плотность высокая, воздух влажный. А сейчас все разгорелось, все прет. Вот камин горит. Так, чтобы на мне не отлетело. Сосна стреляет сильно. Как говорят, там что-то какая пословица есть. Можно вечно смотреть, как на огонь еще что-то. Какие-то пословицы такие. Ну да, так интересно. На огонь, когда смотришь, так завораживаешься. Как он горит, интересно. Вот так увеличу маленько. Ну вот все.